Всем привет, с вами Несса и Вика, и мы будем пробовать конфеты. Sniffles и Кислица. Да, начнем. Начнем с Sniffles. Давай. Оставляем вот такие вот конфетки. Так, давай, ты яку пробуешь? Не, мы будем закрытыми очі. Давай, будем угадывать. А, я сейчас почитаю, какие вкусы есть. Угу. Есть лимон, лайм, апельсин, клубника и черная смородина. Так вкусно. По-моему, это клубника. А я сама не знаю. А ну, відкрий рот. Ні, це якийсь лимон. Да, це лимон. Не угадала. Тепер мені даєш. Зелене. Який вкус? Лайм. Давай. Правильно? Угу. Хорошо? Да. Не дуже вкусно. Яка? Такой. Чи лимончик, чи апельсин. Да, давай. Ням-ням. Зеленая. Фиолетовый. Фиолетовая? Теперь я. Черника. Ладно, давай. Смородина. Да. Це смачніше всіх. Угу. Тоже як у тебе. Да. Фіолетово. Давай, мені. Так. Мы так жуем. Уже 2 минуты жуем. Ты что, пробовала? Не помню. По-моему, Итак, продолжим. оранжево? Не, желтым? Да. Ну все, Так, хватит. теперь оставляем наши конфетки. Теперь пробуем вот эти. Да, тут кока-кола и яблоко. Давай. Это кислица. Вот такая вот. Сейчас. Вот такая. И вот такая вот. Тут еще что-то есть. Тут она наша. Все, давай. Вот такая вот кислица. Кто перший? Вот. Не видно? Ну вот. Да, вот. Хто перший? Даємо. Давай на Юзефа. Давай. Юзефа. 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 Я перша. Яблоко. Ну, значит, кока-кола. Кока-кола. Такая темная больше, да? Да, така. Давай. Ну, давай. Кисло. Яблоко. Угу. Яблоко саме кислите. Прям вкусно. Тут так пахнет. О. Вот кока-кола. Угу. І яблучко. Глаза яблука. Ну от, оце яблуко. Да. Таке більше світло. І таке. Да, і кока-кола, і голуба, і такий темний. Давай. Тобі. Да, мені. Це кока-кола. Так, яка цвітом? Такого більше темніше. Да. Ого. Да. Давай. Сейчас Інеса пробує, і ми всі смішуємо. Угу.
Так рот розкривати. Яблуко? Мгм. Ну що таке? Дай я яблуко попробую. Тепер ми все перемішаємо. Короче, висипаємо. А те остальне ми їмо. Тепер беремо якусь кислицю і цей. Sniffles. Угу. Ладно. Потім вместе в рот. Раз. Два. Кидаем в рот. Вкусно. Угу. Дум-дум-дум. Очень сильно. Даємо. Будемо прощати сало. Я доела, ну, мясо. И теперь мы будем сначала миксовать. Ну, то есть одну такую берем. И теперь мы будем миксовать и будем брать, например, такую, вот одну кислицу и один Sniffles. И Да. будем миксовать, короче. Ну, итак, первый. О, давай беремо дві. Давай откусимо. Так попробуємо. Як змішати. Понятно. Давай Так. Нольку съездим. Быстро килограмм киса. Кстати, вот это внутри белое. Да. Тепер так помішаємо. Давай, кораблик. Даємо. Так само. Такий вкус, да? Угу. Вкуснятина. Ну что, с вами Лайнесса и Вика. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем... Ой. Пока!